Я замерла в ожидании гостя, дверь открыл Мальбонте. «Ну давай же, Мальбонте, заходи быстрее, я тебя так жду». Он быстро оглядел меня на наличие ранений. Под его проницательным взором я была словно нагой, полностью открытой. Точно под рентгеном Мальбонте видел мою ауру и опустошенную чашу силы. Я удивленно смотрела на него в ответ. Он сделал несколько порывистых шагов навстречу мне. «Ты как?» Вместо ответа я приблизилась вплотную и уткнулась лбом в его грудь. Спустя мгновение его рука коснулась моего затылка. «Голод привел меня сюда в надежде, что ты станешь разговорчивее с ним. Ты понимаешь, что это значит?» «Нет. Он меня не отпустит?» Мальбонте отстранился, обошел комнату, внимательно оглядывая каждый угол. «Мальчик мой, ты же умный, придумай что-нибудь». «Отсюда не выбраться. Этой комнаты не существует». Бля, он сразу все понял. Какой он гениальный у меня. «Как это?» «Пока не знаю». Он посмотрел серьезным, даже немного опасным взглядом, от которого хотелось съежиться. «Когда придет время, я буду вынужден заставить себя открыть печать. Я это сделаю». Он подошел ближе. «Но обещаю». Мальбонте провел большим пальцем по моей губе. «Обещаю, что после этого своими же руками убью всадников. Тебя никто не тронет». «Ты хочешь выпустить матерь жизни?» «Не хочу. Я сделаю это». Он впивался в мои губы, раскрывая их языком, проникая внутрь настойчиво, собственнически. Я обвела его шею руками, покорная, кроткая. Отвечала на его голодную страсть со всей отдачей. Его запах, его сила, которая была такой мощной, что током проносилась по венам, его упорство – все это стало родным и близким, как если бы принадлежало мне самой. Мальбонте прервал поцелуй и хриплым голосом спросил. «Что ему нужно от тебя? Только общение?» «Да, просто общается, реально, я сама в шоке». «Кажется, что да». «Хорошо, его сила в слабости других, не бойся его». «Ты оставишь меня здесь?» «Я не могу тебя забрать, прости». Он стиснул мои плечи. «Но я буду следить за ним, скоро ему придется тебя отдать». Мальбонте сжал челюсть, затем добавил. «А после больше никто не заберет тебя». «О, ты единственная, о ком беспокоится, Мальбонте! Господи, как же это?» «Голод знает о нас». Мальбонте промолчал, будто и сам не знал, что между нами. Будто сейчас не могло быть никаких нас, поле битвы, не место для любви. Но было ли у Мальбонте вообще когда-нибудь для нее место? «У тебя не будет проблем?» «Нет». Мальбонте вновь посмотрел на меня задумчиво, пронзительно. Он сжал руку, прощаясь каким-то своим способом. Казалось, он вел внутренний диалог, не открывая потаенных мыслей и чувств. Словно решал математическую задачу, результат которой помог бы узнать, что у него внутри. «Уже уходишь?» «Да». Мальбонте медленно, нехотя отпустил меня. Уходя, обернулся, а затем, не говоря больше ни слова, закрыл за собой дверь. «Возвращайся скорее, Мальбонте». Я снова осталась одна. Я почти успокоилась, позволила себе поверить в побег, когда услышала за спиной стремительно приближающийся свист. Обернулась. Темная фигура с могучими крыльями, вытянутыми во всю громадную ширину, следовала за мной и уже почти нагнала. «Черт!» Я ускорилась настолько, насколько могла. Летела со всей быстротой, едва замечая направление.
Впереди замаячил остров, скрытый облаками, будто туманом. Ничего не оставалось, кроме как снижаться. В открытом небе я была слишком легкой добычей, мне не доставало скорости, чтобы уйти от погони. Я решила обернуться еще раз, чтобы к своему ужасу убедиться, преследователь не отстает. Честное слово, мне скоро понадобится психиатр. Уже глаз дергается. Это оказалось роковой ошибкой. Я не заметила небольшого камня, левитирующего точно спутник, вокруг острова. Блять. Надо же так лохануться. И врезалась в него с такой силой, что мгновенно потеряла сознание. Но прежде чем окончательно отключиться, уловила невесомость падения. То самое чувство легкости, возникающее до сопротивления воздуха, до страха, приземления, до осознания беды. Ничего из этого я не поняла, ну ладно. Придя в себя, я не сразу открыла глаза, а стала прислушиваться к ощущениям и звукам. Я лежала прямо на сырой и холодной земле, но мое лицо горело. Слышалось потрескивание костра, исходящий от него жар хоть как-то согревал тело, пока я находилась без сознания. Тогда я решила осмотреться. Первым делом я заметила одежду, аккуратно сложенную в стопку рядом. Учитывая, что на мне был костюм из легкой ткани, которая от падения вся взорвалась и была похожа на ошметки, едва прикрывающие грудь, я тут же потянулась за ней, но замерла, оглядываясь в поисках того, кто развел костер. Это кто у нас тут такой турист он, блядь? Было тихо, казалось, преследователь покинул меня. Пока он не вернулся, я торопливо натянула на себя одежду. Так, мы долго не будем все это рассусоливать, быстро выбираем все и узнаем, кто там этот, блядь, разжигатель костров. Знаете? О, Господи. О, Господи. Рассеянно пригладила растрепавшиеся волосы. Стиль очень похож на Мальбонте. Он любит, знаете, вот эти все такие туристические моменты, типа какие-то палатки, костры, блядь, кемпинг, вот это вот все, это его тема прям. Я не удивлюсь, если это он. Да убери, да, ага. Что там у нас есть? О, вот это красиво, вот это тоже красиво. Короче, возьму вот это. Это красивее всех. Хрустнула ветка, и я, словно очнувшись ото сна, почувствовала волну знакомой энергии. Она нахлынула так резко и неожиданно, что мне стало нехорошо, снова закружилась голова. Я вскочила от облегчения и прикричала во тьму с недовольством, заметив, как жалобно прозвучал мой голос. «Мальбонте!» Я так и знала, Господи. Он отодвинул в сторону ветки, скрывающие его, и вышел на свет. В его руках было несколько сухих сучьев. Очнулась? Это ты за мной гнался, блядь? Сука, хоть бы что-нибудь сказал, прокричал там, типа, «Стой, лохудра, блядь, это я!» Нет, не мог ты так сделать, из тебя я ебанулась, теперь шишка на лбу. Мужчина, нихуево вы заблудились, третий час уже ко мне петляете! Ты совсем не владеешь своим телом. Находясь без сознания, даже не можешь согреться. Ладно. Я снова взглянула на растопку. Он развел костер, чтобы я не замерзла. Спасибо. Он сделал шаг ко мне. Я обняла его за талию, прижалась к груди, чувствуя, как дрожу не то от холода, который вновь одолел меня, не то от волнения. Мальбонт отстранился, бросил в костер поленья, были же сущие, блядь, и задумчиво, глядя на то, как огонь пожирает их, сказал: «Мне нужно, чтобы ты кое-что передала ордену». «Ты для этого меня преследовал?» «Что?» Мальбонта достал из кармана пустой пузырек. «Передай его Ревилиусу. Скажи, что закончилось. Это доктор, который ученый-доктор? Который в очках?» «Что это?» «Наверное, это такая хуйня, которой он поет эту чуму». Мальбонта вложил флакон мне в ладонь и ласково сжал пальцы в кулак.
Ревилиус приготовил ингредиент, вызывающий привыкание. Я так и знала, блядь. Я смешиваю его со своей кровью, пропитанной тьмой темницы Шефамалума. Это позволяет мне хотя бы немного управлять чумой. В здравом уме она бы давно избавилась от меня, я представляю для нее угрозу. Она не терпит конкурентов, даже если они слабее нее. Мальбон, ты откровенен с тобой. Хорошо. Я не знаю, где базируется Орден Сопротивления, пусть так и останется. Но мне нужен тот ингредиент. Хорошо. Мальбон-то вдруг нахмурился. Он посмотрел на меня более испытующим взглядом, чем обычно. Что? Я засмущалась, растерялась, не хотела, чтобы он на меня смотрел. Боже, что же мы как пятиклассницы? Ну, я, скорее всего, засмущалась. Тебе приятно внимание Мальбонта? Давно бы стоило это уже понять, ёпта мать. Я совсем не чувствую твоей энергии. Да нет, нихуя уже. Ах, это... С тех пор, как чума забрала твою силу... Нет, не в этом дело. Мальбонта отвернулся снова, обратив все внимание на костер. Ой, дурак! А в чем дело? Ну-ка поведай мне, мой мальчик. Я уже контролирую температуру тела, спасибо. Пусть будет. Мне нравится смотреть на пламя. Да блять, как же он... В темнице Шефамалума не было света, да и огня тоже. Он говорил безэмоционально, но тем ужаснее звучали его слова. Иногда мне снится Шефамалум. В последний раз он сказал не мешать тебе. Сказал, что ты хочешь его убить. Ты решила довериться Мальбонту. Да я ему всегда доверяла. Лицо Мальбонта перекосилось от злобы, но он сдержал себя и только процедил сквозь зубы. Не слушай его. Но что все это значит? У вас есть план? У меня есть план, у него тоже, но у нас разные цели. Раньше я думала, что вы с Шефамалум на одной стороне. Как давно это было? Мальбонта ничего не ответил на это, и тогда я сказала: «У вас с ним необычные отношения». Он горько усмехнулся, но согласился. Так и есть. «Расскажи о темнице Шефамалума». Мальбонта удивила эта просьба. Ты не хочешь этого знать. Нет, я хочу. Блядь, нихуя себе, сколько стоит мое «хочу». А не дохуя ли я хочу? Ну ладно, я хочу. Ужас какой-то. Грабеж средь бела дня, блядь. Вот жулики просто. Как это в Даше путешествие? Жулик, блядь, не воруй нахуй. Кто-нибудь напишите, пожалуйста, этим сценаристам, или кто ставит цены. Жулик, не воруй нахуй. Зачем? Да потому что я бабки за это заплатила. Зачем? В смысле? Чтобы понять. Понять что? На что я готов пойти, чтобы убить Шефамалума? Или насколько глубока моя ненависть? Сколь глубока тьма внутри меня? Его голос был спокоен, как и всегда. Но эти вопросы навели меня на мысль, что я задела его. Он не хотел говорить о той части себя, что несколько тысячелетий провела подле чудовища. Я решила, что Мальбонта не расскажет, закроется в себе, и не стала продолжать. Но вдруг раздался его тихий, но жесткий голос, прерываемый лишь в моменты, когда в костре вспыхивали искры. Я рассказывал тебе о жизни с ним, но не все. За 10 лет я предприняла немало попыток прикоснуться к самой темной, к самой израненной части его воспоминаний, но всякий раз он уходил от темы. Я думала, Мальбонта не доверял мне в полной мере. Но что, если он не хотел мучить меня страшными подробностями? Там было очень холодно. Я попал туда совсем маленьким, утратившим воспоминания. От прошлой жизни осталась боль, причины которой мне не ясны. И скорбь, страх, чувство вины, избавиться от которых не представлялось возможным. Ведь я не знал об истоках всех этих эмоций. И вот я открыл глаза, потерянный, испуганный, а вокруг была лишь чернота.
Маль, зайка ты мой. Зубы стучали от холода, громко щелкали в тишине, пока я, обхватив себя руками, молча шел по единственной проложенной тропе. Я плакал, очень много плакал. Это оказалось последние слезы страха, которые я пролил в том месте. Все остальные были от ненависти. Шепфамалум сидел на троне, ожидая своего долгожданного гостя. Так он меня назвал. Я ощутил всю бездну его силы и сразу понял, что передо мной Бог. Глупый мальчик бросился к нему в надежде, что он защитит, спасет. Где я? Шепфамалум оскалился. Такой была его улыбка, и в то мгновение я вдруг понял, что моя жизнь кончена. Ай-яй-яй-яй. «Ты дома, мальчик мой?» Он спустился с подмостка, цокая копытами по ступенькам, сжал кулак, стискивая мою одежду на груди и поднял на уровень своей морды. Мои ноги болтались, пытаясь найти опору, руки цеплялись за его грубую шершавую кожу. Я... Мне хотелось сказать что-то вроде «хочу к маме» и «хочу домой», но у меня не было всего этого. Я не знал ни дома, ни матери. Был только этот звериный оскал, эти копыта. Это призрачная боль, не имеющая ни начала, ни конца. Брат сделал отличный подарок. Я воспользуюсь им в полной мере. Отпустите. Шепфамалум обхватил другой рукой мою голову, поднял еще выше и стал сжимать череп под звуки собственного хохота и моего звериного вопля. Я потерял сознание или умер, не знаю, ведь умирал я довольно часто, но всегда к своему ужасу оживал. А когда очнулся, увидел Шепфамалума, нависшего надо мной. Он грозно промолвил с высоты своего роста: «Вот первый урок, мальчик. Твой Создатель знал, что будет с тобой, когда отправлял сюда. Значит, он хотел этого для тебя». За что? За то, что ты существуешь. Ты порождение тьмы, мой сын. Он боится тебя. Он отправил ребенка в жерло смерти и агонии, лишь бы их миру ничего не угрожало. Я не верю. Я не помнил ни о каком создателе, но какая-то часть меня отозвалась протестом на подобное заявление. Словно последние частицы света не могли принять этот морок. Меня заберут отсюда, меня спасут. Я до сих пор помню свой срывающийся голос, голос ребенка, не подозревающего, что его ждет. Крик такой отчаянный, но беспомощный. «У нас с тобой много времени, мальчик мой. Придет мгновение, и твоя надежда умрет, как умирает все в этом мире». А затем он ударил меня по лицу. Его ладонь была тверже камня. «Это в наказание за твои крики». Помогите. Я едва услышал его слова, умирая еще раз. Иногда мне нравилось, когда он был чрезмерно жесток со мной. Тогда телу приходилось собирать себя по кусочкам, и я оставался в долгой блаженной пустоте. Но проходили часы, дни, недели, и я пробуждался. Сначала я боялся Шепфамалума, но с годами страх притупился, и вместо него пришла ненависть. Я хочу домой. Такое чувство, что это место наводит на меня помнение такое же. Я так сроднился с ней, что она стала единственным чувством, а оттого казалась теперь нормальной, почти родственной любви. Через сотни лет, увидев, что я больше не реагирую на боль, Шепфамалум, как бы сильно он не избивал раньше, в итоге перестал это делать. А я все ждал, что заточение однажды закончится и меня выпустят. Но время шло, мое тело росло вместе с той частью, что блуждала на свободе. Больше не было того мальчика. Он умирал так часто, что не осталось ничего, что он сохранил бы и смог возродить. Я просто устал. Однажды я пришел к Шепфамалуму, преклонил колени и сказал:
Ебануться, Мальбонтик, ну ты... А, нет, это Маль. Ебанько, просто охуеть, ну ты крут, ну ты черт. Еб твою... Я готов. Он едва заметно дернулся и спросил, плохо скрывая нетерпение. К чему, мой мальчик? Меня тошнило от его самодовольства. Я ненавидел его так долго, так иступленно, и следил за ним с тем же рвением, что и он за мной. Мне давно стало понятно, что я нужен ему, что я его единственное спасение. Он хотел выпустить меня как цепного пса на виновника нашего с ним заточения. Но я ненавидел весь мир и желал уничтожить всех, и себя в том числе. Шепфамалум сдохнет вместе со своим братом. Я готов отомстить. Ты убьешь его? И я испепелю весь мир. Женщин и детей. Я даже не знал, как они выглядят. Не останется никого. Шепфамалум довольно расхохотался. Младенцы в утробах матерей ангелов самое светлое. Захлебнуться в крови. И мы вместе с ними. Замечательно, мой мальчик. Я научу тебя. Я помогу. Это, блядь, был очень трудный рассказ, реально. Его рассказ был полон подробностей, пропитан безнадегой мрака. Мне стало жаль ту часть Мальбонта, что жила несколько тысяч лет, не зная солнца, тепла, доброго слова. Ваши с Мальбонта отношения значительно улучшились. Что-то у меня язык заплетается. Надо водички попить. Когда я заговорила, голос был хриплым и смущенным. Ты хотел уничтожить весь мир? Та часть хотела. Но я соединился с Бонтом, и все изменилось. Каково это? Он был готов простить. Любил весь мир. Он остался ребенком. Ты говоришь о нем в третьем лице, будто это не ты. Так и есть. Он остался лишь голосом в голове, моей совестью. Но ту боль, что я пережил в темнице, не заглушить, не растопить никакой любовью. На мои глаза невольно навернулись слезы. Мне так жаль. Я потянулась к нему, желая утешить, прижать к себе этого мальчика, что скрывался в большом и сильном теле уже взрослого мужчины. Но он перехватил мою руку. Мальбонта посмотрел серьезно, точно пытаясь одним этим взглядом доказать правдивость своих слов, и сказал совершенно прямо, без угроз и преувеличений, так, как оно было. Лина, если бы я не соединился с Бонтом и вышел из темницы Малем, я бы никого не пожалел. Убил бы каждого ребенка, каждого смертного и бессмертного. Я хотел, чтобы все страдали, как страдал я. Мои ресницы дрогнули, по щеке скатилась слеза. Я отбросила его руку, все еще сжимающую запястье, и коснулась лица. Хорошо, что этого не случилось. Мальбонта кивнул. Тебе нужно время? Возможно. Я только вышел, прошло всего 10 лет. Иногда я так долго восстанавливался после побоя Шепфамалума. Воспоминания слишком яркие, связь с этим очень сильна. Как ее разорвать? И почему Шепфамалум не выбрался вместе с тобой? Такой ведь у него был план. Мальбонта усмехнулся, глядя на огненные щупальца костра. В его черных зрачках отражался огонь, оголяя то, что было внутри. Боги умеют терпеть. Он все еще ждет. Разговор с Мальбонте придал тебе решимости продолжать бороться. Мальбонта поднялся. Ты куда? Принесу еще дров. Он скрылся в лесу. Я посмотрела на костер, который явно не нуждался в поленьях. Побег Мальбонта, желание остаться со мной наедине раскрыли его с другой стороны.
Он не боялся, что я улечу, да и в этом не было смысла. Я легла на землю, стараясь сконцентрироваться на тепле огня. Думала о Шепфамалуме, об Ордене, о мирном времени, о войне с Мальбонте. Ну, пусть я буду думать о мирном времени. Как прекрасно тогда было, спокойно, безветренно. Хорошо, что мы не знали о том, что грядет. Мальбонте вернулся, бросил к ногам ветки и сел возле меня. Мы молча смотрели на пламя. Наши плечи соприкасались, я ощущала исходящее от него тепло. Чувствовала защиту, уверенность в том, что Мальбонте защитит меня, что бы ни произошло. Именно в это мгновение, в эту секунду я знала, что он не даст меня в обиду. Сильный, пусть и себе на уме, заботливый, пусть на первый взгляд и кажется холодным. Я так разволновалась от его близости, что снова задрожала. Ощутила на себе его внимательный взгляд. Холодно? Бархатный, тихий, все с теми же стальными нотками голос вдруг показался мне магнетическим, манящим, как никогда раньше. Немного. Он вытянул руку, предлагая прижаться к нему. Что ты, блядь, у Мальбонте просто ебануться, как много теперь платно. 100 алмазов сюда, 100 алмазов сюда, 150 даже, можно сказать. Ну вы, конечно, да, воришки маленькие. Что делать? Прижаться, сказать, что хочется спать? Нет, никаких спать, сегодня ночью мы не будем спать. Он что, мне душу изливал, чтобы я сразу же спать завалилась? Я придвинулась ближе, но все еще несколько растерянная и смущенная. Мне было страшно надеяться на то, что наша связь останется такой же сильной, и мы не бросим друг друга в новом мире. Ведь если бы этого не произошло, что стало бы с моим сердцем? Грудь Мальбонте медленно и размеренно поднималась, затем опускалась и снова поднималась, отсчитывая, как исправные часы его дыхания. Каждый участок кожи, к которому он прикасался, отзывался с такой чувствительностью, с таким жаром, что меня почти лихорадило. И вместо того, чтобы согреться и перестать дрожать, я лишь сильнее затрепетала в его руках. Мальбонте ничего не говорил, хотя заметил мое волнение. Он слегка сжал мое плечо и придвинулся ближе, не отрывая взгляда от огня. Я подняла голову и, набравшись смелости, попросила: «Поцелуй меня». Мальбонте посмотрел мне в глаза. На долю секунды могло показаться, что он проигнорирует или, что еще хуже, отпрянет, злобно усмехнется, надменно. Он продолжал молчать, и этот сценарий становился все более реальным, неизбежным. «Поцелуй меня». «Неважно, забудь, блядь». «Какой неважно, забудь? 150 алмазов, дура. Поцелуй». Это был шепот отчаяния, последний призыв. Я открылась ему. Осталась не то что обнаженной, осталась лишенной кожи. Все было перед ним. Моя тоска, моя зависимость, моя мольба. Не говоря ни слова, он наклонился и поцеловал меня. Крепкие руки опустились с плеч к пояснице, сжали бедра и придвинули ближе. Я чувствовала на себе его взор, который словно спрашивал: «Этого ты хотела?» Я зажмурилась, боясь встретиться с ним взглядом. Боясь утонуть в его темных, бездонных зрачках, помнящих обо всех ужасах темницы Шепфамалума, обо всех ночах, что мы провели за эти 10 лет. Гладила его лицо, зарывалась пальцами в черные, как смоль, волосы и с опасением ждала, что он отстранится. Мальбонте был сдержан, ощущалась его собранность и контроль над ситуацией, но он не спешил останавливаться. «Почему?» Я прошептала это, но Мальбонте не дал договорить. Его язык властно завладел моим. Он сминал губы, и от его движений я почувствовала, как они наливались кровью, отвечая на долгожданную ласку. Но вот он отстранился, сжал мой подбородок между большим и указательным пальцем и сказал чуть-чуть хрипло: Потому что я устал. Другой ночи может и не быть. Я понял. Ох ты, ёпта! Я хотела что-то ответить, раскрыла рот и судорожно вздохнула, но слова, крутящиеся на языке, тут же исчезли из головы, когда он опустил взгляд на мои губы.
а после еще ниже на тяжело вздымающуюся грудь, на просвечивающие соски, затвердевшие от холода и желания. Мальбонте судорожно сглотнул, снова посмотрел мне в лицо. Глядя в глаза, он коснулся груди, провел пальцем полукруг, очерчивая ореол. Он следил за моей реакцией и улыбнулся, когда услышал вздох сквозь сжатые зубы. Отнял руку, я неосознанно подалась вперед, выгнула спину, втайне желая, чтобы он продолжил. Тогда Мальбонте все так же медленно провел ладонью дорожку вниз по животу. Раздвинь ноги. Уже? Так скоро? Хочешь меня? Нет. А есть хочешь? Да. А связь улавливаешь? Его шепот заставил меня вновь задрожать, зажмуриться, чтобы не видеть этого хищного, пылающего взгляда. Я поджала губы из последних сил, сдерживая тяжесть дыхания, и послушно развела колени. Ощутила между ног его палец. Сначала Мальбонте просто надавил, вынуждая издать первый слабый, смущенный стон. Посмотри на меня. Это был не приказ, а просьба, но он был уверен, что я исполню ее. И я посмотрела. Боже, стесняшка-то какая! Он надавил еще раз. Вновь услышав стон, на этот раз более громкий, начал водить пальцем, тереть ритмично и быстро. С каждым движением низ живота горел все сильнее, пока огонь не стал настолько невыносимым, что я издала жалобный нетерпеливый звук и притянула Мальбонте к себе. Мы снова поцеловались, прерываясь только чтобы вздохнуть. Попутно раздевали друг друга, сбрасывали одежду, не заботясь о том, что что-то могло угодить в костер. Ну да, пошел я на... Мальбонте уложил меня на землю, придерживая затылок, чтобы я не ударилась. Его трясло от того, как отчаянно он сдерживал страсть и опьяняющий огонь внутри себя, способный уничтожить любого, кто окажется поблизости. Он провел рукой вдоль туловища, плотно прижимая ладонь. От нее исходил жар, который согрел мое и без того разгоряченное тело. Мальбонте приник к шее и оставил на ней влажный поцелуй, затем почти до боли прикусил кожу и снова обласкал губами и языком. Мне хотелось заплакать от пустоты, от того, что он оттягивает момент. «Пожалуйста, Мальбонте». «Ёб твою! Это первый раз! Это хуйня первый раз!» Нет, мы видели до этого Мальбонте, но не такого. Не проси так, я не смогу остановиться. Наш шепот слился воедино. «Пожалуйста, не мучи меня». Я прижалась лоном к его затвердевшему члену и стала требовательно извиваться, кусала Мальбонте за подбородок, терялась в его грубых касаниях. «Прекрати». Его хриплый приказ звучал почти по-звериному, грубо, властно, до изнеможения сексуально. Но я не слушалась, продолжала тереться об него, вздрагивая от каждого касания. Мальбонте прижался к моему уху и издавленно прошептал: Я сделаю, как ты хочешь. Только потерпи, ладно? От его дыхания щекотило шею, от запаха тела, от прикосновения кубиков пресса к чувствительному животу я едва понимала, что он говорит. Хорошо. Да, мне похуй, я сейчас на все что угодно тебе скажу «да». Она не соображает. Я не понимала, на какой вопрос отвечаю, но что бы он ни спросил, я могла только выдыхать «да». Он развел мои ноги чуть шире и медленно ввел палец. Я распахнула глаза, встречаясь с его возбужденным и внимательным взглядом, и вцепилась в предплечье не то для того, чтобы остановить, не то в мольбе не прекращать. Продолжать? Да. Он ввел второй палец, продолжал несколько секунд, а затем вытащил. Но не успела я возмутиться, как он погрузил их снова, резко, глубоко. Внизу все горело, текло и пульсировало, отзываясь на его ласки с таким смирением и бесстыдством, что мне стало неловко. Но стоило смолкнуть, как Мальбонте усилил напор, не позволяя мне сдерживаться. Я готова была заплакать, лишь бы он оказался во мне. «Прошу, Мальбонте».
Он вдруг застонал, вынул пальцы и, прижавшись ко мне всем телом, вошел во всю длину. Матерь Божья! И вот этого я ждала. Ладно, похуй. Короче, я долго этого ждала. Я просто хотела, чтобы вы поняли это. Потому что в первой части «Секрета небес» не было достаточно хорошей сцены с Мальбонте, я имею в виду в плане секса. Во второй части опять весь первый сезон мы прохерили. У нас вообще не было секса с Мальбонте, даже учитывая то, что мы с ним 10 лет жили. И вот это первый раз за все 2 части, за весь первый сезон второй части нормальный секс, нормальная кат-сцена. Счастье, полные штаны. Я коротко вскрикнула от истомы, что была до боли невыносимо приятной. Едва осознавая, что делаю, нашла губы Мальбонте и, всхлипывая от его толчков, отвечала на жадные, голодные поцелуи. Он проникал в меня жестко и быстро, не давая перевести дыхание. Когда я была на грани, Мальбонте, словно издеваясь, снизил темп. Он двигался все так же резко, но каждый раз менял угол, делая круговые движения, от которых я вскрикивала и, цепляясь ногтями, царапала его спину. «Мальбонте, я больше не могу». Хочешь, чтобы я прекратил? «Нет». Он тихо рассмеялся, этот смех я слышала лишь несколько раз и уже не надеялась услышать вновь. Смех, который был лучше любых слов и признаний. И снова его шепот прямо над ухом. Приподними бедра. Я, как покорная овечка, была готова сделать все, что он попросит, все, что велит. Лишь бы Мальбонте не оставил меня гореть и смог потушить пламя, которое сам же и распалил. Он снова ускорился, наполняя до предела, изводя, терзая, ласкал грудь, живот, губы. Мне было так хорошо, что я не могла больше кричать. Погрузиться в эту негу, эту пытку, быть его без остатка, делать то, что он скажет, отдаваться ему и забирать все и даже больше. Его пальцы, стискивающие мои бедра, оставляли белые следы, которые позже станут синяками. Мне хотелось, чтобы он сжал сильнее, чтобы не отпускал, даже когда настигнет пик, и это мгновение вспыхнет и погаснет, как фейерверк. Я вдруг поняла, почему он так тянул, почему мучил меня, изводил, откладывая финал. Больше не хотелось спешить, не хотелось, чтобы это заканчивалось, едва начавшись. Но крик уже стоял в горле, я выгнулась, позволяя ему войти еще глубже. Его горячий язык коснулся ложбинки между грудями. Он шепнул: Давай, ты сможешь. Я прильнула к нему, обхватила голову руками и прижалась изо всех сил. И Мальбонте отвечал мне так же пылко, жадно, не скрывая наслаждения, которое я ему доставляла. Мне не верилось, что он может быть таким открытым, таким жаждущим и щедрым на ласки. Я стонала ему в губы, уже не боясь встретиться с его черными глазами. И когда фейерверк все же вспыхнул, заставляя тело биться в крупной дрожи, я не отвела взгляда. Мальбонте сжал волосы на затылке и запрокинул мою голову, открывая шею для поцелуев. Он ускорился и вдруг застыл, вздрагивая, сжимая зубами кожу на ключице. Я отзывалась на его движение такой же дрожью. Пальцы коснулись опухших царапин от моих ногтей, но они быстро исчезли, словно мираж. Может ли Мальбонте стереть эту ночь так же легко, как стер отпечатки моей страсти? Захочет ли он этого? Он приподнялся, избавляя от тяжести своего тела, и посмотрел в глаза. По его груди стекла капля пота и упала мне на живот. Эта деталь казалась даже более интимной, чем то, что происходило пару минут назад. Мы были так близки с ним. Неужели все позади? Надеюсь, нет. Мальбонте никогда не забудет эту ночь. Ты снова прочитал мои мысли? Твои глаза говорят сами за себя. Он поцеловал меня в лоб и сел на землю, чтобы одеться. Я посмотрела на обрывки неба, не скрытые ветками деревьев.
Остров так быстро движется. Сейчас лучше не лететь. Ночью тяжелее разобрать дорогу. А я и при свете умудрилась пиздануться, поэтому да, мне точно не стоит рисковать. Он задумчиво пошевелил дрова рукой, не обращая внимания на ожоги. Но они тут же исчезли, стоило ему отнять пальцы от огня. «А тебя не хватится всадники?» Нет. Как чума может тебе доверять после того, как ты обманул ее, после того, как спас Мамона? Я его не спасал. И она никогда мне не доверяла. Я не понимаю, она оказалась еще безумнее, чем я думала. Она уверена в победе и понимает, что я помогу им сделать намеченное. Остальное неважно. Я поджала губы, сдерживая порыв в очередной раз спросить, зачем Мальбонту так поступает. Мне оставалось надеяться, что в последний момент он передумает, или что у него свой хитроумный план, и в конце концов мы все будем спасены. Ты останешься здесь? Улечу, когда горит костер. Вызывайте пожарных! На сегодня огонь! Я кивнула, но с досадой отметила, что расстроилась. Мне не хотелось прощаться. Мальбонто понял это и осторожно сказал: Я не могу. Тогда они заметят. «Я понимаю, все нормально». Он пригладил мои растрепавшиеся волосы своим касанием, в который раз согрел тело. Отдыхай. Я положила руку под голову и легла, глядя на извивающееся пламя. Треск горящей древесины, шелест листьев, тихий вой ветра вскоре успокоили тревожно бьющееся сердце. Но прежде чем уснуть, я думала лишь об одном. Вот бы костер горел до самого утра. Когда проснулась, Мальбонта уже не было. Тело ныло после его ласк. Казалось странным чувствовать его присутствие, все еще ощущать на себе его запах, но понимать, что он уже далеко. Кто знает, когда мы увидимся. Я вскочила, твердо пообещав себе не думать о Мальбонте. Иначе я сойду с ума. И все же я надеялась, что мой запах тоже остался на нем. Передел души напоминал о том, что мне уже не забыть. Костер догорел, и солнце давно взошло. Заливались стрелями птицы, скрываясь в листве. Пахло утренней свежестью, покой леса осторожно подчеркивал одиночество любого путника, оказавшегося на острове. Я вспомнила о минувших событиях и с волнением подняла глаза к небу. Нужно рассказать ордену о 4-м всаднике. Посмотрела на пепел, оставшийся от поленьев, и тоскливо переступила через него, в который раз убеждая себя не думать о Мальбонте. Мы простились не навсегда. Раскрыла крылья во всю ширь и стремглав бросилась в небо.